ти, муляка, шмурдяка-муляка, Десь наш кум тут вже є. Зараз ну, багато машин, багато учасників. Дивіться, як всі приїхали відкрити новий сезон з бразерсами. Я хочу стояти на травичці. На травичці, а туди піде? Ох, яка крязюка. Дві які машини. Да, трохи роз... розкуролісили. Для... О, так бриф. команда в сборе брифинг маршалов. Это не, не по идее. Что, факт? Забыл. Кому? тебе... Взяли? Тебе, Мастер, подарок. Полгода. Да, да. Здравствуйте, я. Полгода. Мы а еще не знакомы, да? А я вас, про вас все знаю, да? Разм... Смотри, какие люди. Эй, -3 -3 -3 -3 -3. А, -а, а, ну, потанцуй, знаешь, так по-женски так это. Не? Богато тебе это, жмака. Где лайт? Вот, сейчас они едут в круг. А тепер ось вони мають проїхати цю спецділянку, яку вони не подивилися. І ти їм відмічуєш, чи вони тобі Це Саша, одмічують. Так, а ну, Саня, іди сюди, іди сюди. У них є время. У них є стрім. Подожди, подожди, не. Вони рухаються далі самостійно чи сход. Подожди, спитайте, все нормально. Я, ну, эвакуация нужна. Якобы. Машина Все нормально? Да. Эвакуируемся или сами? сами или? Хорошо. Слушай, удобно, что скла нема? Ну что там? Ну, в принципе, а колеса не выехали, если перевернетесь, можете даже взять. Но, на сначала Знаю, надо будет, все, того, все, Телефон, Рома. Да, да, да. Так, чекай, если эвакуация, это просто не, за, не зараховывается крола. Что? Это просто не зараховывается да, но, это можно еще раз взять. А, они могут брать бесконечную количество раз в да, да, да. А, Здесь нету штрафов по баллам. Здесь, если что-то сделал не так, начинаешь заново как нам перевернуться, теперь вопрос. А, ну то давайте, дивись, они оборвали ленту, поэтому им можно помогать всем, чем хочешь, теоретически. В принципе. Ну потом наебашим сильно. А, ну да, лента ж поворвана, придется все равно перезаезжать. Поэтому давайте, что вам помогать, ребят? Да, ну перевернуть, ну мы так и не знаем, или перевернем. Ну лебедку возьми. нужно лебедуть тут сами. На дерево. Лебедка не работает, у нас вот еще беда. а а а а Или же на не смотрите, сейчас люди подойдут, человек 6-7, то знову може попробуем перевернуть. Ну нам і тут треба склони тут склону. Вона укатится, да? Короче, у нас переворот, надо щоб став, щоб лібетка в на машині було б квіта. Справа в тому, що всі учасники мають проходити по черзі ці спецділянки і е, в определенній послідовності. Ні, наоборот, якраз один за одним і Ми тут стоїть і просто маємо це спостерігати, як вони один за одним тут куверкаються. Хорошо сказав, да? Все поехали, а а, а что она сюда? Зеленая сюда? Когда будут там по кругу, не, не, не знаю, зафиксируйте, потому что это не Может, Нива заскочит и дернет их? Привет. Ой, не попал, смотрел в объектив. Ну, молодец, короче, дозволили брать делянку. Ничего не пипажа. Треба бревно підкладати зверху. Типа це хлопці а, на Ніві, то вони брали отакий от треугольник, отут ставили, щоб машина їхала вверх, а не вниз. Такий треугольничок. Десь так, на 50 сантиметрів. Нема? А, ні, вона ж не регулюється. Ну, може, конечно, регулюватися, на помилка. Вони е літидяться за дерево знизу. А їм треба їхати вверх. Треба було... Ярослав, без життя, Ярослав. Вище, поцепив, вище, посипу, щоб вони дають. Вони хочуть просто, щоб в сторону хоча тебе. Складний учасник, хоча ми знаємо, скільки тут машин, просто жить летали. Уазі. Чуть-чуть вони спалять мотор. Ну теж ні. Продольний мотор, зараз він працює майже без масла. Так, ми пішли працювати. Але бач, наступна помилка, він не обтягнув дерево двічі. Щоб воно не сповзало, треба дерево обтягувати двічі. Але вже бач, чітко наверх. все, да, А Димка на суду? Димка на суду продал, да? Все. на порвали, я бачу. далее только через блок, тот, не справляется, Получается коробка автомат, и она э, не включает правильно все свои. Потому что наклонен. ну, я думаю, на такие машины ставлять все-таки с ограничителем. Чтобы она не переключалась раньше. Я просто что... Все, перестала виключився з синхронізатора бути. Мені здалося, що коробка автоматична, вона почала пробуксовувати нати. От чому почему... но... Пацани вже все позав'язували, зараз їх будут перевертати. Зеркало поправь, бо воно выстрелит зараз. В другую сторону зеркало поправь. Супер. Так, сейчас... Не спеши. Давай, держи. Вова, Вова, тут держи. О, спасіба, Іва. Да, спасибо, не пулька, да. лайк, пацанам. Вони учасники, виїхавши на трасу, продовжують рух і допомагають своїм ну, опонентам, виходить. Я вже про проти. Он равно туда снесет его все равно сейчас туда снесет началось такой замес да саня все тут как на фестивале Так, вырвалась котлета, будет повторно закрыть. Да, хорошо. На лебедке пришел дальше. Хард. Так, первая машина почти вышла. И в лайте один вышел на Сузуке. Она не стоит. Так, опять сожжет амортизаторы ну Нормально варил Даже такие уходы на коробке Отлично, Отлично. Отлично. А этот коротыш еще нравится Коробка автомат, да? Да, да. Привет, Привет. Привет. Да, Говорю, видео девывся, кажу, коробка, наверное, автомат Это дешев, да, автомат Где эти за ленту.

отмечаешь, себе отметочку поставим, да, время да. пишешь. Да. И им отметочку. О, поставишь. господи, Мы да, Ну, у нас повертый. Это третья, с Ну, витаю вас, хлоп. Да. Тут вообще другой формат. Давай. Ралли. Здорово, Саня. Что, денег нет. Так что давай я тебя сначала туда, ну хотя бы там на метр. Просто вперед туда. Получится. А или нас на... вот. Вот. Ну, вот так круто тримаешь ну, хлебину. А, а в тебе, сосиски греются, <грицы>, <гриц> Волод? Я людина-павук. Okay. <гриц> Сейчас.

Папа сказал, что я сковородка. Нет, Если 5 секунд поднял, микробы не успели добраться. Да вы на производстве так говорите? Да. А если ты Так вот работает пищевая промышленность. А если не успев, понимаешь, что не успеваешь поднять за 5 секунд, то нужно пнуть ее, чтобы она перелетела на другое а, место. А, чтобы я понял. И микробы еще не и начали считаю, И да, считаешь да, заново. Обнуляется счетчик. Все верно. А вы тоже знаете технологии, да, пищевая? у меня коронка Папа, обычно меня падает. Да, ты не засняв, как выскочили. Это уже третье коло, да? Угу. Выскакивает, понял, чтобы не было перевеса на ту сторону. Уже тут все раскатано так, как треба. Смотри, даже не чипляется в жопке. делает вид, что, что ему тут... меня? На. Надо ему сначала у BMW став дрифтить научиться. А, кстати, ты знаешь, что это представитель BMW за рулем? Ну да, они него будет авария. Но дрифтить не умеет, да? Все придется время. Не, ну, просто это же на полноприводной машине дрифтить. А там лайт, лайт, дрифтир. Шу, шу, шу. Лайт пишов, хард пишов. А, то туристы вообще. А разница, да, машин? yeah <laughs> Они не поджаты были, они а сыграли подвесочкой и все. Вот ну, в чем плюсы. Гренадир? Да. Та пятый раз пытается наверх выехать. А так рекламировали. Ну, не, ну сюда. так ему же колеса не поставили. Для колеса поменяли Повернуть их. О, хорош. Теперь, парни, вы точно без Нивы ничего не сделаете. Может, Нивой вытащишь, Виталик, этот этот? Не Давай, хотят парень. пока что. Всё. Суши Вадим, Вадим, знаешь, как крышка багажника в Ниве открывается? На полтора метра гренадир был выше. Зато все заблокировано, глянь. Все заблокировано и не едет. Судя по запаху, мотор закончился. Она ехала не. катали. Саня, тут тебе уже скучно, да? Да? Скучно в тебе. Да, уже начинает нормально ехать. Машины mm -hmm. они работают нормально, дивись. Да, у меня прям хорошо. прям. вас лебедка мощно. Я бачу, в Хайджек, этим хайджеком махает. Это так интересно было. Держи да, хорошо, Бади. Да. Хорошо, да, она же не поедет, бы она поедет, сама себя тяну да, Мы не все одно страшно. Что там, дальше? Давай, давай. сейчас зигнулась, да? Еще раз? чуть-чуть. Нет, стоп, отпусти. Отпускай, отпускай. Хорош. Отпускай еще. Ще. Хорош. Давай, тяны. Давай. Ще. Ще. Стоп. Печавуй. Еще? Да, да, печавуй, печавуй. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Вот -чуть. сей, я Стоп пока Пока стоп Давай еще чуть-чуть Еще Стоп пока

подивляться машини, у которых колеса спереди торчат, да? Так закінчилось наше путешествие по Фройду. Едем додому. Та оставляйте його тут, хай пробіжиться.